Существует несколько основных причин скрипа тормозов на автомобиле, и этому есть объяснение. Износ. Первое, на что нужно обратить внимание, так это на износ тормозных колодок и дисков. Если он превышает допустимые значения, замените компоненты на новые. Загрязнение. Попадание пыли или песчинки между колодкой и диском вызывает характерный звук. Если после очистки звук остался, данный мусор уже успел нанести вред тормозному диску в виде бороздок. Обработайте колодки наждачной бумагой 200-м абразивом, а диски очистителем тормозов. Суппорт. Направляющие колодок и пальцы суппорта должны быть смазаны, не иметь загрязнения, ржавого налета или износа. Проведите ревизию или поменяйте детали на новые. Пылезащитный экран. Так называемый щиток может погнуться, задевать и царапать по диску, также вызывая характерный неприятный звук. Посмотрите на его состояние и выпрямите в начальное положение. Несовместимость материалов. Состав фрикционной части колодки каждый производитель держит в тайне, и у каждого он отличается. Если материал колодок и дисков несовместим, будет скрип. Устанавливайте оба тормозных элемента одного производителя. Противоскрипные пластины. Некоторые производители применяют специальные противоскрипные пластины. Эти элементы ставятся между колодкой и поршнем. Если таковы предусмотрены для вашего автомобиля, но отсутствуют, обязательно установите. Для того, чтобы не пропускать новые ролики, подписывайтесь на канал.